Здравствуйте, меня зовут Катя, а мою собаку Шанти. И в этом видео я хочу поговорить о таком важном аспекте, как нагрузка для собак на прогулках. Благодаря грамотной прогулке ваша собака станет счастливее, и дома больше времени станет отдавать отдыху. К примеру, даже 1,5 часа достаточно для Шанти, чтобы она просто спала дома. Ей даже не хочется играть с игрушками. Хотя тут уже срабатывает особенность характера Шанти. Ей неинтересно играть одной. Редко когда она обратит внимание на валяющуюся на полу игрушку. Только если ей сказать «неси», что означает, ей предлагают поиграть в перетяжки. Но на какую-то движуху со стороны домочадцев она реагирует более-менее живо. Тем не менее, опытному глазу будет заметна разница между состояниями, когда Шанти полна энергии и сил, и когда она уже устала. Вообще, первое, что я узнала про прогулки с собаками, это то, что они должны давать как физическую нагрузку, так и интеллектуальную. Когда Шанти была еще маленькая, то немалую часть и того и другого я давала ей не только на улице, но и дома. Помимо игр мы разучивали какие-нибудь трюки. Щенок вряд ли разрушит квартиру своей массой, так что тогда это было несложно. А что касается изучения трюков, то на улице, ввиду кучи отвлекающих факторов, этим заниматься гораздо сложнее. Проще начать обучение в спокойной и стерильной от лишней информации обстановке. Сейчас я почти не занимаюсь Шанти дрессировкой дома. Иногда мы минут 5 бегаем вокруг дивана на ринговке, если у меня есть настроение, а у Шанти достаточно энергии. Мне хочется добиться с ней красивого бега для выставки. Но этим мы занимаемся далеко не каждый день. А что касается игр, то они все еще присутствуют дома. Конечно, я не кидаю ей мячик, как я делала в ее щенячестве. Но поперетягивать какую-нибудь мягкую игрушку почему нет? Шанти это нравится, а мне нравится раззадорить ее до рыка. При этом она остается более чем адекватной, не пытается никого укусить и моментально реагирует даже на мягко сказанную команду «дай». Я даже могу потрогать ее нос своим, пока она мертвой хваткой держит зубами игрушку. В общем, я приучила ее держать игрушку чуть ли не до последнего вздоха, если я не говорю ей мне ее отдать. Даже если я одной рукой буду держать игрушку, а другой собаку под грудь и пытаюсь таким образом их разделять. В играх дома просто важно научить собаку успокаиваться тогда, когда у вас нет желания и времени играть. Тут я использую достаточно универсальную команду «гуляй», которая означает, что никакой активности от меня можно больше не ждать, пока я не позову. Хотя к своему стыду я все-таки иногда ведусь на Шанти на веселый взгляд и продолжаю с ней играть. И из-за этого мне иногда приходится повторять команду по 2-3 раза, когда действительно есть другие дела. Вторая важная мысль пришла мне не сразу, как мы начали гулять с Шанти, а только с советом нашего первого дог-инструктора и с опытом. И интеллектуальные нагрузки должны приносить не просто удовлетворение, а удовольствие и радость. Тогда собака станет более ориентирована на работу с вами. Это достигается за счет ваших эмоций и того драйва, который вы можете дать собаке через награду игрушками и вкусняшками. Тут я хочу сказать свое мнение по поводу количества и качества нагрузки. Гуляя по паркам с Шанти, я вижу несколько активных собак. Это могут быть как бордер-колли, так и собаки других пород. И я не могу сказать, что кто-то из других хозяев настолько же поехавший на достижение результатов, как я. Пожалуй, это следствие неправильного воспитания меня со стороны моих родителей. В этом есть и плюсы, и минусы по жизни. С одной стороны, есть привычка идти до конца и не обращать внимания на усталость. С другой стороны, очень сложно расслабляться и не пытаться контролировать ситуацию, из-за чего порой может произрастать негатив. Наверное, только другие ученики занятия по бизнесу стараются вкладывать столько же усилий в собак. Зачастую же хозяева больше играют со своими собаками, чем занимаются. Ведутся на их просьбы покидать мячик и всякое в таком духе. Приходят ли собаки домой после этого уставшими, я не знаю. Я никогда не спрашиваю людей о таких вещах, потому что это либо бессмысленная для меня информация, либо попытка залезть в душу к другим людям и дать непрошенный совет. Совершенно не мое дело, как люди гуляют со своими собаками, если это не мешает мне лично и не приносит вреда собакам. Тем не менее, я могу судить по Шанти, что если я с ней буду гулять так же, то дома она будет требовать от нас продолжения банкета. Последние несколько месяцев я занимаюсь с ней подготовкой к соревнованиям, но до этого в основном была трюковая дрессировка. И даже при трюковой дрессировке Шанти было сложно вымотать и заинтересовать настолько же, как с обиденцем. Сейчас мы все еще иногда занимаемся трюковой дрессировкой, но уже в гораздо меньшей степени. В прошлом моим гештальтом был трюк «Змейка назад». Сейчас это хождение на передних лапах. Пока я научила Шанти поднимать задние лапы на 1-2 секунды, стоя передними на мишени, когда я уже нахожусь за несколько метров от нее. Из-за большой физической нагрузки в этом трюке я требую не больше 3-4 выполнений за прогулку, а дальше мы играем и переходим к чему-нибудь другому.
Что касается обидницы, то в какие-то дни я могу попытаться собрать хотя бы на вкусняшках все возможные упражнения. Только прыжки через барьер я не могу в парке тренировать. А в какие-то дни я могу заниматься 2-3 упражнениями за прогулку. К примеру, в последнем видео про тренировочные соревнования я говорила, что у нас основная проблема – это исходное положение и выстрел в квадрат. Плюс скорость в апортировке тоже недостаточно высокая, да и жевание гантелей тоже не до конца убрала. Хотя уже есть заметные успехи. Здесь я бы отдельно выделила именно работу над исходным положением. Так как Шанти любит наклоняться вперед или в сторону и ловить мой взгляд, то мне приходится требовать, чтобы она упиралась носом мне в бедро. Из-за того, что Шанти любит поскулить, когда не до конца понимает, что от нее требуется, мне проще всего изначально на вкусняшке завести ее из произвольной точки в пространстве в исходное положение, а дальше работать либо над длительностью выдержки в нем, либо над сменой положений. Можно сделать шаг назад с поворотом на 90 градусов, либо полшага по диагонали назад, либо несколько шагов вперед и потом сделать поворот на любое количество градусов и остановиться, либо пройти несколько шагов боком. Результат, которого я хочу достичь, это чтобы Шанти при любом моем перемещении в пространстве держалась как можно ближе к ноге и по итогу садилась в нужное мне положение. Потому что когда мне на соревнованиях понадобится усадить ее в нужную точку поля с ровной постановкой лап без наклона ее корпуса, у меня не будет такой вкусняшек в руке. И это точно не должно занимать много времени. А прийти на исходную позицию я могу с любой стороны. В общем, несмотря на кажущуюся простоту упражнений, ведь от Шанти требуется только ходить рядом и получать вкусняшки, это весьма утомительная часть тренировки. И она тоже неплохо так выматывает собаку. Потому что на самом деле ей надо и сесть в нужном месте относительно моей ноги, и лапы ровно поставить, и голову держать прямо. Собака вовсе не так просто осознанно работает по нескольким направлениям сразу. Причем иногда я со спокойным одобрительным тоном выдаю кусочек в пасть, а иногда за более веселым и энергичным выкидываю в пространство. В последнем случае Шанти потом надо снова возвращаться в исходное положение. Открытым остается вопрос, когда пора остановиться и перейти к спокойной прогулке. Когда дело касается упражнений, где требуется концентрация, например, та же рядовость или удержание предмета на морде, то для меня признаком усталости является ухудшение способности держать голову у Шанти. Если это упражнение, где надо бежать, то это снижение скорости. При этом за игрушкой Шанти будет бежать по-прежнему весьма быстро, хотя тоже до поры до времени. Но тут я должна оговориться, что снижение скорости, наверное, не касается тех случаев, когда вы еще не успели в принципе разогнать собаку в каком-то трюке. В общем и целом, я бы порекомендовала разнообразить всю активность. Обычно мы примерно час занимаемся на поляне, а потом примерно минут 20-30 гуляем по парку. Тут можно увидеть еще один признак усталости. Это почти постоянно открытая пасть, даже когда собака не пытается отдышаться от бега. В это время Шанти не особо горит желанием играть с другими собаками, только если те умеют играть нужным ей образом. Например, как ее брат. В основном она обходит чужих собак стороной. Иногда Шанти предлагает поиграть в догонялки мне, но не всегда. Что касается прогулок утром и перед сном, то утренняя нос обычно совсем короткая, что не мешает Шанти спокойно дождаться дневной прогулки. Иногда утром Шанти гуляет мой супруг, и тогда прогулка занимает почти час. Но интеллектуальной нагрузки он почти не дает. Вечером почти всегда гуляю тоже я. Иногда я могу повторить с ней какие-нибудь упражнения для обиденца. Иногда это просто трюковая дрессировка или игры в прятки с мячиком. Порой я просто кидаю ей пару раз мячик, и я похожу вокруг дома. Все зависит от того, насколько мы с ней уставшие, от моего настроения. Иногда мне проще всего лишь вывести ее в туалет и просто поиграть в притяжки дома. На этом, пожалуй, все, что я могу сказать от нагрузки для собаки. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите ваши комментарии, задавайте вопросы, если есть. Пока!